как у меня очень. Вот прям гасету запись, он включал Кашпировского такой, засыпал как миленький очередной. Так, ну что, пойдем дальше. Сейчас еще два слова о тренинге. Это на самом деле вот сейчас это будет не совсем тренинг. Это будет такое как бы творческое и обоюдно взаимное такое исследование. То есть у нас цель сделать полностью... Тренинг для ну, встречающих в кафе, да? не обязательно. В нашем, он включает в себя очень много этапов, которые надо сделать. То есть минимум это три полных дня. А как его делать, нам ещё не непонятно. Что мы будем делать до конца, непонятно. Главное, непонятно, как вы будете это все воспринимать и как это будет настраиваться, и как это будет проявляться. То есть мы ну, убьем еще от а других всех вещей. Оно очень конкретно дается что-то, да, какая-то техника, какой-то навык, и, и смотрится конкретные цели. Что, что изменилось, что достигнуто, что получилось. Если этого нет, то все бессмысленно. Да. Поэтому вот здесь нам нужна будет от вас такая как бы, помощь. И все, что вы сегодня получите, это все нужно пробовать и потом все это надо нам как бы рассказать что помогло, что нет, чего было мало, чего было, что было лишнее, а что бы еще хотелось добавить да, то есть вы будете такими вот творческими участниками может кому-то понравится, да, и потом они также вот с нами будут что-то там такое вести непонятно да? то есть это такая открытая рамка это не просто у нас курс повышения квалификации да, это некая такая вот история по созданию, по созданию тренинга то есть вы можете быть участником и говорить что надо что нет что вы считаете в общем вам повезло Короче. что часто что на тренингах часто приходит говорит надо делать вот так вот так вот так и вот так все а вы сейчас будете вместе с нами говорить о вот это можно вот здесь вот применить а вот такую штуку можно вот здесь. А, вот это я знаю, как лучше здесь. Uh -huh. вот, вот, вот что мы будем делать. И если вдруг у вас будут какие-то связи, вот мы что-то что говорим, а у вас есть аналогия жизнью, О, да, вот я вот это знаю, делал тот-то или тот, или у меня вот это получается вот так. Это очень ценная информация, прошу просто поднимать руку и делиться этим. Хорошо? Ну, то есть это очень важно, важно да, чтобы вы связывали это со, со своей жизнью, жизнью и, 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 и дополнять для нас и для себя сейчас следующая тема. Ты расскажешь, что как, как ты хочешь. Да. Прежде чем, в принципе, начать какое-то обучение, хочется сказать пару слов о самом обучении. И дать два инструмента, которые помогут. Колесо mm. обучения, да. Как, как, в принципе, учится человек? Да? То есть, мы рождаемся с детьми. А я буду рисовать и рассказывать. А, да. И как мы учимся. Вот, допустим, вы вот не знали, чайный дом. Да? Вы где-то там заваливали чай, там, в пакетике залили, или там просто завалили заварку, и она там две недели настоит, наливали и нас разбавляли. Да, да, да. вы даже не знали, да. что чай как-то там заваривается, еще что-то. То есть вы не знали о том, что вы не знаете, да, что есть что-то. То есть это самый первоначальный мы... пункт. Это, это, вот это вот как бы неосознанная некомпетенция. То есть вы даже не знаете, что вы не знаете. Ну вот так вот повелось, А родители так заваривали, друзья я тебе вот ночью тоже предпостоянно. Все, все хорошо. Видно, что я пишу. Да. Читаем. Да. Да? Это я вот словно не знаю. Это вот здесь. Да. По этой координате у нас идет умение, ну, или компетенция, а по этой осознание, что мы осознаем себя, что что нет, да. То есть этот навык у нас автоматический, да. То есть мы не осознаем, и делаем или не осознаем, не и, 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 и делаем. Либо он в уме, мы его знаем, мы его стараемся, мы его делаем. Дальше вы приходите в, чай, в чайный дом, какими-то путями, непонятно, что сюда привело, да. И вы видите, что здесь какой-то там магический Дима большой, да? чай, поднимает Фриковать. вот этот термос, да? И вы там делаете, и вы понимаете, да? как чай можно сделать? Я же не знаю, почему, как? А я вот так вот к этому самому... И благоговение за ним бежит, да? Ну, какие-то таинства, 20 видов чаев, 100 видов чаев, да? То есть вы осознали, что вы не знаете этого. Да, это как бы второй, второй, второй пункт. Я красный напишу, может это очень важный пункт. Да. Осознанное. Осознавание того, что вы, знаете? вы не знаете не какого-то навыка. Не В принципе, если вы приложите этот круг к любому обучению, вы вот все эти этапы найдете. Этот пункт такой, что здесь, с одной стороны, он хороший, он вас может двигать, да, то есть вы увидели, вот что человек каким-то образом завалится, вам захотелось его заваривать. А с другой стороны, может быть, кто-то пришел увидел, что вы там какой-нибудь Вася, да, он это все заваривает, он этому учился сто лет, да, он это преподает, и у вас там падает, а, я так не смогу. Нет, это не для меня, это какие-то там высшие сферы. Да, то есть здесь э, может быть и то, что вы будете каким-то образом набить но нет, это очень сложно, а можно сделать, сделать выбор, что нет. Я, я хочу этого. Да? Я хочу научиться так. То есть этот пункт важен тем, что здесь закладывается мотивация. Да? Зачем вам это надо, хотите вы это делать или нет? Как классно Так же хочу. Смотрел на Кашпировского говорит, «Э -э, «Хочу вот здесь вот». Да. Вот видишь, что он… Да. Вот. И дальше наступает следующий путь. Вы начинаете учиться. Да. То есть вы прошли класс от начальной школы. Да. Он говорит, что как что как. И вы начинаете учиться. И все это делать уже в осознании. То есть Прописывай каждый шаг. Сначала надо пройти посуду, да, потом надо там познакомиться с чаем, потом надо это делать, потом надо это делать. И этот уже пункт у нас на, на, на называется осознанная. осознанная да некомпетенция. Почему? А нет, осознанная ком, ком, нет. компетенция. То есть вы здесь уже знаете, что вы делаете, как надо. То есть вам Вася объяснил, это вот так, надо заваливать так, какой температуры воды. Вы это делаете, и все правильно. И зачастую вот этот вот этап обучения, он становится менее эффективным тем, что, тем, что у вас было до этого. Потому что ну, на самом деле в жизни у нас можно, у нас вот здесь вот. Не, не бывает в принципе неосознанного незнания. Да? Вот когда ребенок родился, у него оно полное неосознанное незнание, и то по этому слову тоже есть некий вопрос. А на самом деле вы умели заваливать чай из пакетика. Да? Был какой-то пакетик. Вы умели его заваливать. Вы знали, что надо кипяточек, налить, да, вы знали, что надо там побеждать сколько-то, и светило. То есть какая-то часть вот этого как бы, знания, она, она была. Это не совсем так. А когда вы начинаете... Uh, новое умение сюда прикладывают, прикладывать, то вот эта вот ваша часть, которую вы все-таки знали, да, вот эта вот неосознанная компетенция, uh, она ухудшается. Ну, вы знаете, такая история была, когда uh, первые придумали пули, помните, знаете, нет, где они были? Не ну, китайцы придумали первый, первый порох, да, и они придумали там ружье. Все, все, сейчас знают, да, что там ружье на 3 километра, не говоря там А первые, первые пули и первое ружье, они были с с 20 метров никого не могли поразить. А стрела тогда могла, наверное, на километр. Да? То есть вот это вот новое знание, за которым перспектива очень большая, на первом своем этапе, оно, конечно, может быть очень неэффективным. Да? И то есть вы приходите домой, говорите там маме или папе, я умею заваривать чай. И заваливаете пакетик, залили его кипяточком и быстро слили, чтобы он там завалился аромат. Даете там папе-маме, он пьет воду, говорит, зачем ты там учишься. То есть у вас в первый момент может вот это вот, то, что вы в принципе умели хорошо, часть вот этого маленького, оно может провалиться, может упасть. Но этого не надо бояться, это надо понимать, что это просто первый шаг к тому, что вы станете как бы мастером. И последний шаг – это когда то, что вы зна знаете, да, это вот уже какой-то приходит там новый ученик, а вы тут завариваете чай как Дина Игнатьевашин или как там Вася, да, размахиваете кипяток кипяток кипяток, смеяли смет в на вас вот так вот смотрит а вы даже не задумаетесь в этот момент там делаете заказ или еще что-то да то есть у вас этот навык который как вам, вам казался сложным он переходит уже в неосознанную компетенцию то есть он становится вами вы это умеете по-другому уже не очень понимаете как да? вот это вот будет обучение да, да. это уже неосознанный я пишу черный потому что как черный пояс когда ты... Да, Я то есть вы, же, вы уже, становитесь мастером как круг да? Этот круг можно приложить к любым мелочам, которые вы учите. И частная вещь этого круга того, что сейчас у вас будет происходить, да? Вы же все все равно так или иначе успешные встречающие, да? Просто потому что вы здесь. И у вас вы находитесь, конечно же, не здесь, да, то есть вы находитесь где-то вот здесь. но ну, этот уровень его можно повышать бесконечно, и чтобы его повысить, да, то есть вам его надо сна сначала привести вот сюда. То есть сейчас вот вы встречаете гостей, да, вы что-то предлагаете, каким-то образом с ними, с ними общаетесь, как вот как вы получилось, как это кто-то очень эффективно, кто-то менее эффективно, но все равно каждому есть куда расти, да? каждому есть от чего избавиться от лишнего. И чтобы это понять, но вы это особо не осознаете. И, может быть, кто-то осознает, не дает себе отчет, может быть, не все осознает, да? это вы уже сами решите. И чтобы это исправить, то надо привести это в осознанное знание понять, чем вы пользуетесь, насколько удобно, насколько эффективно, насколько прав, правильно, да? понять, что изменить здесь научиться этому сделать и вести это все обратно. вот это то что касается обучения ну еще скажу что вот это вот это обучение на самом деле оно наше западное обучение на востоке такого круга нет на востоке у них вот так все там есть тяна. мастер который сразу мастер есть ученик. И он просто ходит за мной и повторяет, да? что я делаю, как, как. И через 20 лет он становится мастером. Он не понимает, что учится, он не понимает, зачем он. Он вообще вот не проходит этот путь. Он просто повторяет, учится и сам становится мастером. Это тоже один из путей обучения. Не выводя в осознание. Да? Просто подражая какому-то человеку. Ну, многие, наверное, из вас тоже да, вот так вот могут учиться, Ну вот ходите там за каким-нибудь да, мастером общения, повторяете что-то за ним, подносы также уносите, там шутите таким же образом, потом раз и вроде все получается тоже. Хотя не осознавали, что вы там делаете. Да, то есть есть еще и вот такой путь. Ну то есть на самом деле эффективно использовать и тот, и этот. Потому что вот этот путь, он может дать то, что вы умом даже понять не сможете да, а тело оно как бы все равно скопирует или подсознание оно возьмет этот навык и как бы сделает его своим и все равно будет успешным это вот то что касается этого, обучения ну и надо понимать да что вы уже как бы много умеете Нет, это просто надо все разуметь Вопрос. А вот когда уже мы что-то умеем, мы улучшаем, мы повышаем квалификацию, мы опять проходим по кругу. Но ну, прополним ли мы точку осозна осознанного знания? Или уже потом просто вот так? Uh, у нас же есть уже компетенция. Uh -huh. да? То есть, ну, вот как, ты знаешь русский язык, ты уже знаешь. То есть ты уже, у тебя это умение есть на каком-то уровне. Да? И поэтому ты его просто выносишь в осознанное да, уждение. Может быть, ты его высосываешь в осознанное незнание? Но это уже зависит, по-моему, от уровня, да? Насколько ты… смотри, я что-то, допустим, для кратенько просто расскажу. Допустим, я классный тренер, да? Мне так кажется. Я там иду, веду здорово. Потом раз мне кто-то говорит, Андрей, ты какую сторону? ты, конечно, классный. Одну интересную вещь скажу. Ты допустим, ты когда ведешь тренинги, ты вот сутулишься часто. А я этого даже не знал. Вот. Я начинаю так, так, а что же делать? Я теперь не знаю.